Всех приветствую на своем канале. Сегодня мы продолжим тему «Один день, один воблер». И я хочу вам представить одного из моих любимых ультралайтовых воблеров. Это Митч от фирмы Strike Pro. Дешевенький, но очень уловистый воблер, который просто нужно иметь в коробке любому, кто занимается ультралайтовой ловлей. Сразу должен заметить, летит вот очень слабенько. Он все-таки легенький, 2 грамма. И объемный такой, ну как объемный. 2 грамма воблер закинуть любой не просто. Ну, и Миджик тому подтверждение. Летит он, если 15-20 метров его укинули, значит у вас хорошие снасти. Если дальше, ну, может даже дальше и не надо, потому что он и на близком расстоянии, да, соберет всю мелочь, что в округе только есть. Но сегодня я хочу просто половить окуней. Я приехал в очень красивое место. Маленькое озерцо, среди леса, никаких рядом населенных пунктов. Хотя и браконьеры и сюда добираются, ну, потому что подъезд сюда хороший. Но окунишки здесь водятся. Я думаю, мы сегодня несколько штук поймаем.
Ну вот и подошла к концу наша небольшая рыбалка. Мы сегодня рыбачили на воблер Мидж от фирмы Strike Pro. И я думаю, что вот вполне закономерный результат для этого небольшого воблера. У нас целый кукан рыбы. Так что, имея такой всего один-навсего воблер, вы всегда будете сухой и с жарежкой. Маленький, но удаленький воблерок, который затыкает за пояс многие именитые бренды. Просто он ловит. Дешевенький, рабочий. Что еще нужно, как говорится, рыбаку, чтобы получить удовольствие на рыбалке? Всем удачи, ни хвоста, ни чешуи. Кому фильм понравился, ставьте лайк, вам не трудно, а мне будет приятно. По крайней мере, я буду видеть, что фильм этот понравился. И попробую снимать еще что-то дальше. Заходите на мой канал, я уверен, вы найдете для себя что-то интересное и по рыбалке, и по самоделкам. Всем удачи, ни хвоста, ни чешуи.